Кашель, бронхипред. Сила рослин з доведеною ефективністю. В редакции «Радио Свободная Европа» работал агент ГРУ. Чешская служба безопасности БИС разоблачила журналиста Наталью Судлянкову. В течение 25 лет Наталья Судлянкова была известна в Чехии как белорусская политическая беженка, диссидент и журналист. Но со среды ее статус изменился. Ее деятельность финансировалась непосредственно из России. Ей выплачивались десятки тысяч евро в криптовалюте. Об этом проинформировала информационная служба Министерства безопасности Чехии. Наталья Судлянкова распространяла дезинформацию в области безопасности и энергетики. Jednalo se o poměrně významnou spolupracovnici ruských zpravodajských služeb nejen proto, že... Она была человеком, который не только распространял эту дезинформацию, но также ключевой фигурой, которая разработала всю эту схему, с помощью которой и распространялась российская дезинформация. Ruské dezinformace šířily. Ее руководителем был 63-летний Алексей Шавров. Он также был занесен в санкционные списки. Алексей Шавров был сотрудником разведывательной российской службы ГРУ. Kdo jí zadával úkoly. Именно он был человеком, кто выдавал ей задания, с кем она консультировалась и кто ей непосредственно платил. Судлянкова приехала в Чехию в конце 90-х годов как беженка от режима белорусского диктатора Лукашенко. Začala spolupracovat s Rádiem Svobodná Evropa. И начала сотрудничать с радио «Свободная Европа», а также как журналист и комментатор в других медиа. В 2020 году стала шеф-редактором газеты «Пражский телеграф». И все эти годы была известна как противник белорусского режима. Jeden ten zlom bylo určitě rok 2014, kdy Rusko anektovalo Krym. Для меня знаковым стал 2014 год, когда она давала интервью различным медиа и говорила, что оккупация Крыма – это неоднозначно, что во всем виноваты олигархи с обеих сторон. Наталья Судлянкова внесена в санкционный список, в котором находится 13 физических лиц и 2 юридических лица. Из России первым был занесен в санкционный список патриарх Кирилл. Pavla Kubálková, Česká televize. В марте 2022 года, сразу после начала полномасштабного вторжения России в Украину, у нас состоялся очень интересный разговор со специалистом по безопасности Чешской Республики Давидом Стуликом. Разговор был о проникновении агентов российских спецслужб в западные страны. К тому времени мы прожили в Праге более 10 лет и очень хорошо чувствовали присутствие этой незримой руки Москвы, этих агентов, руководимых непосредственно из российского посольства. И вот в 2025 году информационная служба БИС опубликовала доклад о том, что Наталья Судлянкова была выявлена как агент российских спецслужб, которая работала непосредственно на российскую разведку ГРУ. А начинала свою карьеру диссидент, политический беженец и журналист из Белоруссии Наталья Судлянкова как журналист «Радио Свобода» в Праге. Крым se připojil k Ruské federaci na základě referendumu, že jo? Пустить большое количество российских мужчин, это уже десятки тысяч, которые уже даже находятся на территории ЕС, в шенгенском пространстве, означает великий риск, во-первых, того, что между ними будут представители российских спецслужб. Это всегда вот такие моменты миграционные используются будь какой страной для того, чтобы выпустить вместе с этими людьми своих представителей, своих офицеров, своих военных разведчиков, чтобы они под прикрытием миграционного потока переехали вот в те страны, которые вражеские для России. Добрый день, дорогие зрители и слушатели канала iNews, Ичкерия News. Я имею честь представить сегодня замечательного гостя. Это старший аналитик Центра
безопасности Think Tank European Values, европейские ценности Дэвида Стулика. Добрый день, Дэвид. Добрый день. Я очень рада вас видеть. Последний раз мы встречались на втором форуме свободных народов пост-России, где мы подписали декларацию о деколонизации России. И поэтому я считаю, что вы мой соратник и единомышленник в моей борьбе против имперской Российской Федерации. Уже так прямым текстом будем говорить. Я недавно видела вашу статью на Фейсбуке. Вы и Якуб Янда говорили о том, что вы приверженец такой позиции, чтобы не давать вот эти самые гуманитарные визы для дезертиров из Российской Федерации, где объявлена мобилизация. Почему вы придерживаетесь такой позиции? Ну, мы, конечно, долго думали над этой темой, и у нас получились как бы три причины. Это юридические причины, это моральные причины и тоже причины безопасности. Вот если начать с тех, которые касаются нашей внутренней безопасности, то пустить большое количество российских мужчин, это уже десятки тысяч, которые уже даже находятся на территории ЕС, в шенгенском пространстве, означает великий риск, во-первых, того, что между ними будут представители российских спецслужб. Это всегда вот такие моменты миграционные используются будь какой страной для того, чтобы выпустить вместе с этими людьми своих представителей, своих офицеров, своих военных разведчиков, чтобы они под прикрытием миграционного потока переехали вот в те страны, которые вражеские для России. То есть тут есть огромнейший риск, что и довольно большая доля вероятности, что между этими людьми есть большое количество представителей спецслужб в России. Это первое. Вторая причина как бы по безопасности – это тот факт, что у нас находится много беженцев из Украины. И в основном это женщины с детьми. И мы знаем, с какими взглядами эти граждане Российской Федерации сюда приезжают. То есть они с имперскими взглядами о том, что Украина – это фашистская страна, Крым российский и так дальше, и так дальше. То есть мы можем себе представить, что тут появится много вот таких конфликтов между российскими мужчинами и этими женщинами с детьми из Украины. И уже есть ряд таких случаев в разных странах ЕС, когда дошло до того, что вот россияне действительно и издевались, и провоцировали украинских беженцев. То есть тут есть большой риск того, что может дойти до каких-то там столкновений, может быть, каких-то насильственных конфликтов. Вот это основные причины, которые касаются нашей внутренней безопасности. И тоже есть третья такая причина, которая касается стран, где большое национальное меньшинство россиян. В первую очередь Прибалтика. То есть если случайно туда переехало бы, может, там несколько десяток тысяч российских граждан, то они, конечно, увеличат вот долю русскоговорящего населения в этих странах. То есть может получиться такой типа дисбаланс в обществе, в этническом составе. То есть может это опять стать причиной каких-то там конфликтов на этническом основании, вот именно в таких странах, как Прибалтика. У нас такой проблемы в Чехии нет, но есть страны, как вот эти три, у которых это может вызвать какие-то волнения в обществе. Моральные причины тоже очень простые. Эти люди, которые бегут с России, они бегут от исполнения гражданских обязанностей. То есть каждый гражданин любой страны имеет свои обязанности. Если он с ними не согласен, он должен был выступить против этих обязательств раньше, а не только когда его призывают и просят его выполнить эти обязательства. То есть отказ от гражданских обязательств не является юридической причиной, тут уже юридический вопрос, для того, чтобы получить убежище. То есть, если я, например, не хочу платить налоги в своей стране, и из-за этого я перейду в другую страну, я не получу статус политического беженца, то есть не получу право на азил. То есть тут основной такой юридический вопрос. И, конечно, моральные вопросы, причины такие, что вот эти люди не являются оппозицией для российского режима. Наоборот, они часто являются носителями тех мыслей и тех ценностей, которые воспроизводит сегодняшнее российское руководство. То есть они въезжают из России со своим расизмом, со своими взглядами, имперскими взглядами на страны, которые окружают Россию,
со своим вражеским ставлением до НАТО, до Запада, то есть до нас. То есть тут очень тяжело морально принять таких людей, потому что они нас воспринимают как врагов. Тот, кто хотел и выступал против режима, тот уже, если получилось у него хорошо, уже давно выехал из России или, конечно, сегодня находится в тюрьмах в России. То есть, опять, это не политические беженцы, это люди, которые просто бегут из-за собственной жизни, а не ради каких-то принципов. И, конечно, еще такой момент, что таким способом мы ослабляем протестные настроения в самой России. Это не бедные люди, которые уезжают, это люди, у которых есть средства, это представители среднего класса, который мог бы стать таким двигателем протестов против того, что сегодня делает Кремль и раньше делал Кремль. То есть мы таким самым способом как бы убираем пар под крышкой из этого котла, который заварил Путин и его товарищи. А насколько ваша позиция популярна среди чешского сообщества, среди чешских политиков? Или вы такие радикальные, или это все-таки общая идея? Во-первых, я не считаю, что это радикальная позиция. Мы над этим долго думали, над этими всеми аргументами, и рационально, и реалистично мы дошли к этим выводам. Конечно, со стороны и даже моих некоторых там знакомых и друзей эта позиция считается радикальной, потому что тут в западных обществах очень сильный такой гуманизм, но он такой чуть-чуть фальшивый. То есть мы хотим помогать всем тем, кто в какой-то степени находится в проблемах, и в первую очередь в проблемах со своим государством и со своим режимом. То есть тот, кто против Путина, тот уже человек, который заслуживает на нашу помощь. И вот это тяжело как бы объяснить многим, и даже в Чехии, что нету как бы такая биполярная как бы ситуация, черно-белая, или 0, или 1. То есть тут надо действительно очень хорошо отличать. И мы не говорим, что мы должны закрыться перед всеми россиянами, которые уезжают из России. Вот там есть случаи, которые надо индивидуально решать. То есть среди них тоже есть люди, которые раньше не могли бежать или не хотели, и сейчас бежат. Но у них есть как бы этот трек-рекорд, то есть история, да, своего какого-то протеста против путинского режима. Этим людям надо помогать, но их очень-очень мало среди этой массы. Поэтому проблема в том, что в наших обществах люди не хотят вот отличать вот такие нюансы, и для них вот позиция, когда мы говорим «нет», это уже для них слишком радикально, потому что они к этим вопросам подходят с такой гуманистической точки зрения. Вот получается метафизический казус. Вот есть русский мир, там и пропутинские, и либералы, и антипутинские, какие угодно, но они принадлежат некой сфере русского мира. И для меня это такое вот замкнутое сообщество, как бы как кильки в собственном соку, которые понимают хорошо друг друга, но которых не понимает весь другой мир, и они другой мир не понимают. Это такие непересекающиеся вселенные. И точно так же западный мир. Это такое, тоже само в себе вещь, которая никогда не поймет русский мир. Но с их точки зрения они должны гуманистически подходить к этим людям, к русским. И вот получается такое, что без анализа, без серьезной рефлексии, вот это взаимодействие. И получается как бы вот такой физический, математический взрыв, какое-то непонятное общение, бессмысленное, потому что эти не понимают настоящей мотивации. Но вот вы, как человек, который специалист, вы хорошо знаете русский мир, и вы хорошо знаете украинцев, которые очень сильно отличаются от русского мира. Это две разные вселенные. Что такого в этом русском мире, что они опасны, что они токсичны, и что с ними надо разбираться, несмотря на то, пропутинские они, либералы, правозащитники, неважно, они все что-то из себя представляют такое фантастическое и неподвластное уму. Что в них такого опасного, что надо сказать всему миру? Вот в этих людях, которых много и в Европе, имею тут в виду, например, российскоговорящие группы в Германии, даже тут и в Чехии есть такие, у них впечатление, что они большой народ, мы большие, но нас такими не признают. Наоборот, нас еще оскорбляют, нас принижают. То есть получается,
чувство, что мы избранный народ, но другие нам не хотят позволить быть этими избранными. То есть они хотят нас принизить, унизить, победить. И вот это чувство величия, оно опасно тем, что эти люди потом готовы встать на защиту этого величия. То есть готовы защищаться от условного врага, которого нет. Это просто какая-то защита ментальная от своих каких-то там опасений, каких-то своих собственных представлений о том, что мы не признаны. То есть нас не видят такими, какими мы видим сами себя. И вот что тут опасно, это то, что оно легко потом переносится вот в сферу вот уже в область такого насилия и доводит к военным конфликтам. Потому что вот один мой, не знаю, не могу сказать друг, но знакомый из России, мы с ним общались где-то в 2017 году, и он мне сказал, что да, вы, Запад, на нас хотите напасть. Я говорю, никто на вас не собирается нападать, мы вас не заставляем жить, как мы хотим, наоборот, от вас, которые заставляют других подчиниться. И он сказал, вот мы вас боимся, но я вижу, он мне сказал, я тоже вижу, что вы нас боитесь. Я говорю, вот если бы я знал, что меня кто-то боится, я бы сразу пошел к психиатру. Я не хочу, чтобы меня люди боялись. Он сказал, а мы наоборот, мы гордимся тем, что вы нас боитесь. То есть я там понял, что, я это и раньше знал, есть большой такой разрыв восприятия вот, угрозы. То есть это тоже Путин где-то сказал в своем интервью, что когда был в 90-х годах или где-то там рос ребенком, на улице видел кого-то большого, он сразу ему дал первый удар, чтобы тот не успел. Вот именно это такая, можно сказать, подлость, которая обоснована вот этими всеми такими психологическим состоянием души, что вы наш враг, вы нас не признаете, а вы нас должны признать, ведет к тому, что сразу есть вот эта насильственная реакция. То есть лучше ударить, лучше первым это сделать, чем вот эта теоретическая, гипотетическая опасность, она как-то материализировалась. И вот она никогда не стала, вот Запад никогда ничего не угрожал, это Запад не нападал на другие страны, не занимал другие территории. То есть это все как бы наоборот. И вот понять это европейцам, которые думают рационально, которым чужие вот эти идеи русского мира, что российская цивилизация, она отличается, она спасает там, славян и там, спасает традиционные ценности. Обыкновенным гражданам западных стран это вообще тяжело понять, и я думаю, это невозможно им понять. Вот это состояние души, состояние ума, состояние мысли. А вам не кажется, что сейчас, уже пройдя столько кругов вот этих ошибок отношения к этому русскому миру, Запад опять начинает делать ошибку? Опять он, не пройдя вот до конца анализ, что же произошло с русскими и с Российской Федерацией, опять делает какие-то поверхностные шаги, давая опять шанс, опять кредит, давая вот этой как бы либеральной части этого русского мира, ставит опять на либеральную часть этого русского мира, не поняв, что они тоже не проделали этой работы. Как вот Запад собирается дальше, вот, не знаю, нести ответственность за то, что он уже просто сделал выбор? Например, людям, которые хотят быть мостом и объяснять, да, сложности, все нюансы, это же действительно очень большая работа. Этих людей убирают с пути, не дают им говорить и делают ставку опять на вот этих поверхностных либералов, которые несут те же ценности русского мира. Это так и есть. То есть наступает Запад на те же самые грабли, но единственное, что тут как бы с точки Запада важно, это промежуток времени, который пройдет между тем, когда вот начинают работать с этими людьми, дают им доверие, дают им поддержку, а моментом, когда вот эти грабли ударят их по лицу. То есть именно такой есть момент, когда вот официальная Москва, официальный Кремль получается слабый, против него как бы позиция, слава богу, наконец-то Запада очень принципиальная. Это уже такое половинчатое достижение, что Запад уже снял розовые очки по отношению к Путину, не ведет с ним больше там, переговоров и так дальше, но делает вот ставку именно на россиян, которые в оппозиции до Путина, но которые, как вы сказали, являются тоже носителями мысли этого русского мира.
Хотя или не хотя, они осознают это. И вот в этом моменте как бы действительно есть проблема, что Запад не видит другую альтернативу. То есть тот, кто против моего врага, должен быть моим союзником. Вот такая как бы основная простая логика. И западные представители не понимают, что таким способом создают ту же самую проблему, ту же самую ситуацию, которая станет реальностью через там, какое-то время. То есть и единственный плюс того, что вот этот момент, промежуток времени, когда начинается поддержка вот этих людей, которые, там, условно говоря, они хотят строить мосты между Западом и Россией, и моментом их типа разоблачения, Запад может как-то использовать. Вот таким способом это было использовано в 90-х годах, в 2000-х годах, когда практически вся Центральная Европа смогла вступить под зонтик НАТО, стала членами ЕС. То есть это момент, такое окно возможностей, которое вот даже такая, можно сказать, ошибочная политика Запада, она каким-то способом тоже несет положительные моменты. То есть дает возможность вот разным народам в России использовать момент, что Россия слабая, новые представители, которые могут прийти и придут, они тоже не очень как бы такие демократичные. Вот тоже я тоже не считаю, что Михаил Сергеевич Горбачев был каким-то там большим демократом и реформатором, он просто хотел возобновить, перестроить советскую систему. Он же тоже подавлял национальные движения в Прибалтике, в Азербайджане и так дальше. То есть вот такой момент, конечно, тоже не очень хороший, но он намного лучше того момента, когда вот Запад ведет переговоры с официальной Москвой. Но тут есть какая-то заколдованность, какой-то заколдованный круг, по которому Запад идет, и не идет там последних там, 20-30, полвека. Это по столетия. Потому что Запад всегда имел очень такую идеалистическую позицию по отношению к России. Есть какая-то фасцинация, специально это в Германии, есть какое-то там восхищение тем, что собой представляет Россия. То есть, к сожалению, я думаю, что будет очень тяжело разорвать этот заколдованный круг. И до такого как бы разорвания этого круга Запад будет постоянно наступать на те же самые грабли. Вот смотрите, в Украине, которая до 2014 года абсолютно тоже ничего не понимала в этих вопросах русского мира и не различала там Венедиктова от, скажем, Буковского, да, как бы это были такие диссиденты и правдорубы. Вот с 24 февраля украинцы поняли и показывают теперь Венедиктова в таком негативном образе, потому что он сам за себя говорит. Он говорит страшные вещи, что Россия, она так случайно попали в торговый центр в Кременчуге. Случайно. У них же не было намерения убить людей. Или он говорит, что вот эти учителя, которые едут в Мариуполь нести русский мир украинским детям, что они обезболивающие. То есть украинцы это все уже поняли и показывают его в негативном свете. А для Запада, как вы сказали, Венедиктов по-прежнему это такой вот авторитет либеральной мысли, что на него опять ставят. Может быть, есть какой-то шанс американцам, европейцам объяснить, что это те же самые, я не знаю, но агенты, влияние? Я боюсь, что тут основной момент, который может поменять такое восприятие и мировоззрение, это когда вот вас лично коснется какая-то трагедия с этим связанная. У меня есть много знакомых русских, этнических русских, которые жили на востоке Украины, которые еще многие до 24 февраля все-таки верили в то, что Россия – это большая страна и каким-то способом может их там не то что защищать, но представлять. И у них радикально поменялись вот такие взгляды этнических русских по отношению к России, нибито там стране, с которой они родственно связаны. И у них получилось большое отрицание того, что вот говорят, например, эти российские либералы. Но только после этого, когда их коснулась такая ужасная трагедия. То есть не вижу тут другого какого-то стимула, причины, чтобы Запад, который не имеет еще вот такой, скажем, трагической истории с Россией или с Советским Союзом, как, например, Восточная и Центральная Европа, мог как-то поменять свои взгляды. То есть, наверное, скорее всего, в результате только какого-то большого такого сотрясения сознания, которое будет как бы
наследствием какой-то там трагедии. Вот по-другому, мне кажется, будет очень тяжело сколыхнуть мнение и восприятие вот западных представителей самой России. У меня вот такой вопрос. Вот смотрите, Запад претендует на то, что он действительно основан на таких гуманитарных, гуманистических принципах. И он жалеет жертвы. Вот сегодня Запад жалеет украинцев. Но жалеть украинцев и не жалеть чеченцев – это как? Или он не знает, Запад, что чеченцы – это те же жертвы России, потому что это независимая республика, которая пострадала, на которую напала Россия так же ровно, как на Украину, и убила 300 тысяч человек, 42 тысячи детей. Это страшно, это только представить себе, да? И как же вот Запад, имея такое гуманистическое отношение просто к человеку, к обыкновенному, да? Он же не делит на нации, мы же не можем заподозрить Запад, что он выбирает нации, которые он жалеет, а есть нации, которые он не жалеет. Мы же не хотим так думать с вами, правда ведь? Так вот, Запад знает об этом или он не знает, и надо ему рассказывать? Я бы начал с того, что когда вот в результате чеченских войн, особенно после второй, был большой поток беженцев из Чечни, то западное общество прекрасно понимало, кто там является жертвой. И помогали, и были готовы помочь чеченцам. А что произошло после этого? Российская пропаганда, тоже используя своих агентов влияния в Западной Европе, начали говорить о чеченцах как о террористах, о тех, которые поддерживают радикальный ислам. Потом было тоже много там материалов, которые показывали, что чеченцы как-то связаны с исламским государством. И таким способом в общественном мнении начали подрывать вот эту поддержку. И вот, к сожалению, как я говорил раньше, вот многие люди хотят видеть мир черно-белым, как бы приобщили чеченцев к радикальным исламистам. И на основании этого именно российская пропаганда убила вот какую-то солидарность, какую-то поддержку со стороны Запада вот именно чеченцам. И Европа не видит то, что делают, например, многие чеченцы в Украине, воюют на стороне украинской армии, ЗСУ. И не видят тоже вот этих беженцев, которые в разных странах каждый день занимаются своими делами. Я тут знаю в Чехии многих чеченцев, которые живут полностью как бы обыкновенным образом жизни. И у них нет проблем со своими соседами. Но это никто не показывает. Вот доминирующим является восприятие чеченцев как такого народа, который на стороне исламских радикалов, исламистов, террористов. И вот это очень тяжело сломать, вот такой стереотип, вот такое восприятие. И, к сожалению, тут российская пропаганда была довольно успешной. Похожий пример, вот они часто изображали украинцев как фашистов. Именно в Германии это сильно повлияло после 2014 года на восприятие как бы Украины. И только сейчас, благодаря тому, что вот поехало много журналистов западных СМИ в Украину, которые видят то, что там происходит, на основании этого удалось сломать вот это восприятие украинцев как каких-то националистов. И проблема в том, что в Чечню сейчас, я не знаю, пускают, скорее всего, не пускают иностранных журналистов. То есть некому как бы менять этот образ чеченцев и Чечни. И тот, кто это старается, как вы, сразу тут его ставят в определенную категорию. Даже не думая о том, что вы другие, или можете совершенно нести другие ценности, другие мысли. Вот, к сожалению, мы живем в таком биполярном мире, где все, как бы, каждый человек хочет сразу иметь ясность, черное или белое, 0 или 1. И с этим очень тяжело как бы бороться, да, потом тоже другая причина. Чечня, как бы такая тема, она сейчас не видна из-за других глобальных вопросов. Война в Украине, глобальное потепление, миграция нелегальная из Сирии. И на фоне этого чеченский вопрос как бы очень не замечается. И это тоже проблема. Я хотела бы еще одну параллель провести, которая очень важна. Она уже не моральная и не гуманитарная, она юридическая, потому что 2003 год, когда референдум в оккупированной
Чеченской Республики, в оккупированной, провели референдум под дулами автоматов, это то же самое, что сегодня в Херсонской и Запорожской области. И это уже юридический момент. Можно ли так вот сделать, чтобы сегодня поднять эту тему, что если вы, господа журналисты, господа политики, так осуждаете вот эти референдумы и не принимаете их, почему вы приняли референдум под дулами автоматов на оккупированной территории в Чеченской Республике? Это тоже такая как бы логика. Если появляется какая-то причина, то первое, когда вы с ней сталкиваетесь, вы как бы переуменьшаете вот эту проблему. Вот тоже было то же самое с российской агрессией против Грузии. Даже тогда никаких санкций не было введено. То есть, когда первый раз вы сталкиваетесь, как Запад, с такими проблемами, вы не видите и не хотите видеть, что это системная проблема. И только как появляется больше и больше вот таких практических нарушений международного права, то вы уже начинаете понимать, что это систематично делается. И только после этого реактивно вы начинаете вводить какие-то там юридические санкции. И это как с ребенком. Когда ребенок первый раз там себе вел как не надо, то вы ему прощаете. Вот таким способом именно России, Российской Федерации, Путину Запад прощал вот эти первые нарушения международного права, права на самоопределение или прав национальных меньшин. То есть это большая проблема, что вот сразу с первого момента, с момента появления первого такого нарушения права, правовых вопросов не было какого-то там реакции Запада. Потому что это опять воспринималось российским руководством как слабость Запада, как такое тихое согласие, что могут так дальше продолжать. А Запад просто доброжелательно как бы давал шанс в следующий раз уже этого не делать. А только как мы видим, что этот ребенок постоянно еще больше и больше как бы мотивирован нарушать свои поведения, да, то только после этого приходит какое-то там наказание. Но оно уже поздно, потому что первые нарушения, они прошли безнаказанно. Вот такой у меня вопрос. Мы когда с вами встречались несколько лет назад, мы с вами обсуждали вот наши отношения с местными русскими оппозиционерами, да, потому что вы пытались понять, почему мы там с ними такую дистанцию держим, потому что какое-то время мы пытались с ними разговаривать, объединяться. До определенного момента, конечно, у нас общие ценности, мы против Путина, но мы настаивали все время, потому что мы уехали из России после войны против Грузии 2008 года, потому что это тоже был момент, когда общество в России вообще молчало. Наоборот, она говорила, что это Саакашвили напал на Россию, хотя было очевидно, что это Россия напала на Грузию, естественно. И почему мы отошли от этих людей? Именно по этой причине, что мы хотели говорить о вине русских, о вине Российской Федерации против других народов. А местные вот эти вот люди, которые там, ну, достаточно, они солидаризированы с собой вокруг, я не знаю, там, Русская служба Радио Свобода, да, вот эти все оппозиционеры, которые приехали там после 13-14 года сюда в Прагу, они абсолютно не хотят говорить о вине русских или Российской Федерации в отношении других народов. Они просто не хотят этого делать. Вот сейчас стоит вопрос, чтобы не запускать сюда из России, чтобы не запустить агентов влияния. А у меня вопрос, а вот на момент уже тот, не было ли уже запущено достаточно агентов влияния среди вот этой русской либеральной оппозиции? Да, вот тут живут люди такого как бы либеральных, многие тут из 90-х живут, но они не поменяли свои как бы ценности, свое отношение, вот, например, к западному миру. Они постоянно ментально являются частью этого русского мира, хотя тут живут уже довольно долгое время. И когда мы делали вот несколько лет вот это исследование, то, например, один из результатов был, что многие вот эти люди даже не следят за чешскими СМИ. Они живут в информационном пространстве, которое создала Россия. А это люди, скажем, такая, ну, типа элита. И каким-то способом они используют тот комфорт жить в западном обществе, но у них какая-то, как это называется, пуповина, постоянно они связаны вот с этой Россией. И они тоже прекрасно знают, многие из них, что тут надо использовать определенные ключевые слова, определенные фразы, из-за которых их тут будут любить и уважать.
Но на практике у них могут под этими красивыми словами про диалог, про ценности, про верховенство права и так дальше, могут вот скрываться именно действительно такие взгляды, которые не воспринимают Запад как реальность или реальную альтернативу для них. То есть это даже в Чехии еще не так большая проблема, как в самой Германии. Там есть десятки тысяч или, может, сотни тысяч русскоговорящих уже немецких граждан, которые ментально постоянно до сих пор связаны с Россией. И тут проблема в том, что вот хотелось, как всегда, дать этим людям возможность уйти с этих, с советской или российской действительности и дать им возможность начать новую жизнь. Но они воспользовались только частью вот этих привилегий и этих прав, которые тут даются, а другую часть уже не воспринимают и отрицают ее. И в этом как бы большая проблема, что они не стали частью нашего общества, они дальше живут в своем параллельном мире, и мы ради наших этих гуманистических соображений как бы не хотим на это обращать внимание. И эта проблема, вот то, что мы в этой статье написали, если этих людей будут уже десятки тысяч, то у нас действительно появится вот довольно какая-то угроза вот нашему миру, в котором мы живем, миру наших ценностей, наших принципов. И вот это может создать нам действительно большую как бы угрозу для нашей как бы, культуры и цивилизации. Вот последний вопрос. Почему вы поддержали наш форум свободных народов пост России? Вы считаете, что Российская Федерация — это злокачественное образование, которое хорошо бы все-таки во-первых, это называется федерация, но на самом деле это никакая федерация собой не есть, не представляет собой никакую федерацию, потому что народы, которые живут в России, не имеют вот эти свои конституционные права. Наоборот, Россия слишком централизирована, и как показывает вот европейский или мировой опыт, страны, где есть большая концентрация власти в одном месте, будь то фашистская Германия или сегодняшняя Россия, это приводит именно к проблемам. Используются все ресурсы остальных частей вот этого государства, но ради этого центра. Поэтому Россию нужно децентрализировать, дать право разным народам на право на самоопределение, чтобы они потом даже жили лучше, чем сейчас. Все вот эти доходы или доходы от природных ресурсов, которые есть на их территории, останутся у них. Они будут перенаправляться в этот центр, который из-за этих средств потом финансирует войну, финансирует репрессивный аппарат, финансирует правоохранительные органы, которые ущемляют права, конституционные права своих граждан. Поэтому я считаю, что вот Российская Федерация в таком виде, в котором она существует сейчас, просто не может существовать как государство. И это несет угрозу не только вот народам, которые там живут, а тоже нам. Вот если бы произошло то, что с Германией после Второй мировой войны, когда создали действительную федерацию из 16 ландов, и власть и полномочия были как-то распределены поровну между центром и региональными вот этими ландами, областями, вот это могло бы сработать с Россией. Но потом, я думаю, вот многие народы не захотят жить в какой-то федерации, вот, если они увидят, сколько средств у них вот этот центр забирал. Поэтому я считаю, что вот в таком виде, как Россия сегодня существует, просто пережила себя. Ее можно держать вместе только силой и только используя насилие. И это против этих западных убеждений об гуманизме. Да? Поэтому тут другого выхода не вижу, чем создание меньше по размеру стран, государств, в том числе, может, как это новое европейское государство для россиян будет образовано. Но опять, там должна быть четкая децентрализация политической власти, чтобы не было вот таких испытаний использовать власть ради вот этих агрессивных внешних действий.